Все, что Россия имеет, она побудовала на украинском, на спадщине киевской России. А в 6 лет уже по-другому. Мы приехали в Китай, открылся совершенно новый мир. Жизнь протекала в посольстве. Это было и хорошо, и плохо. Плохо, потому что закрытое пространство. Хорошо, потому что закрытое пространство, но огромное. И там было все. И леса, и поля, и горы, и реки. В прямом смысле слова. Была своя лесопарковая зона, были реки, пруды, каналы. Не резиденция, да, была? А, что? не резиденция это прямо огромное посольство. Это а самое посольство. большое посольство в мире. Не наше, не, не советское, российское, а вообще, в принципе, в мире самое большое посольство. А почему? Потому что оно создано было не с нуля и не в чистом поле. И это была территория русской духовной миссии. Это Те русские. самые казаки, которые Казахстан. были пленены в Китае много веков назад, китайский император их одарил землей. Ну, и они там организовали свое называется. поселение. А потом это превратилось в духовную миссию. И там были храмы, и там, были, там был приход настоящий, только огромный. И после всех драматических событий революционных 20 века... Часть цієї території ото йшла китайському правістству, китайському государству, а остальная, більша часть перейшла Советскому Союзу и там было организовано советское посольство. Звернули увагу, як їй було незручно говорити про те, що багато століть назад Київська Русь, вона не казала, що Київської Русі, русь руські рус, від Київської Русь, а не від росіяни, бо вони ж забрали цю назву собі. Створено було там це поселення, як їй було незручно говорити про козаків. Але всім цим вони користуються і понині. Але ж це наше. Вони свій світ побудували на нашому українському. Це треба знати і розуміти рівень їх наглості.